Сатиричні раш-новини. Что у вас там в городе-то новенького? Горит Каледино. Как так? Именно так началось воскресное утро. А видео есть? Ну як тобі? Мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Люди в шокі, глаза аж вилазять у них. А мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ще дужче горить. А я стою внизу і сміюся. Ну все, дорогие друзья, и Каледино сгорел. Это все? Это самый крупный склад был. У всех предпринимателей, многих было самые большие остатки в этом складе. Были да сплыли. Что дальше будешь делать? Все, теперь гореть нечего, теперь все, больше складов нету, не осталось. И об этом можно говорить совершенно свободно. Вот это, наверное, последний склад. Один из самых больших складов Валбериса. Как говорится, от великого до короткого один шаг. А это кто сказал? Кто-то из великих. Или из коротких. Я в шоке. Все. То есть... Сам в шоке. Там так конкретно еще горит. Что посоветуешь? Виїжджайте і беріть побільше води, бо це не один і не два підпала. Сколько еще это время продлится, черт его знает. Запасайся водою і в 3 часа почнеться, я тобі перезвоню. Добазарилась? А это что за очередь в мавзолей? А я иду, шагаю по Москве, и я пройти еще могу. Вам нужен троянский лошадь. Вот выехали с тайфунчиком. Опять скрипит потертое седло. За бензином. Заправиться. Да, кто-то лихой у них там заправляет. Да вот дома закончился бензин, я за бензином. Только вам придется постоять немножечко в очереди. Без очереди я иду. В порядке живой очереди. Очередь на бензин. Да. У меня пропуск, я так сразу заправлю и пойду. Полный бак зальешь. Москва, улица Бутырская, Савеловский вокзал, пожалуйста. Да пожалуйста! Очередь. Да идите вы со своей очередью, козе в трещину. Есть куча заправок, где люди уже просто от безысходности бросают машины, машины пустые, уходят домой, но нету бензина, нигде нету в городе. Видел только что буквы проехали? 100-метровые. По идее, Москва написано, читается жопа. Очень точно подмечен. iPhone ничем не лучше, чем другие телефоны. Это даже хуже. Серьезно? А где ваш iPhone? У меня нет уже айфона. А что есть? У меня телефон, который снимает в миллиард раз круче. Какой? Oppo Find X9 Ultra. Ты что, китайская? Да, конечно. Давай-то ему поаплодуем. Делает такие фоточки, что камера Hasselblad. Ну, сейчас проверим. Давайте сделаем по фотографии. Да нефиг делать. Пожалуй, мы сделаем композицию «Мужчина и роза». Я вас вот так вот, а вы меня. Здесь разный свет, наверное. Сквозняк, наверное. Нет, пока я буду сопротивляться до последнего. И как результаты? Качество ужас просто. Ужас. Давай показывай. Вот оцените сами по чесноку. Вот это вы сфоткали? Угу. Вот это я сфоткал. Смотрите, какая глубина, насыщенная. Ты убедился? Согласен, только цвет другой. У меня пересвечено. Да, всем твои проблемы. Депутат-рецидивист. По мне, так чем меньше депутатов, тем лучше людям живется, правильно? Правильно. Про дебилов то же самое можно сказать. Сатиричні раш-новини. Слава Україні!